Храп. От чего он может возникнуть? Храп – это низкочастотный вибрирующий звук, издаваемый человеком во время сна. Храп может возникнуть из-за гипертрофии небных миндалин, то есть чрезмерного увеличения их размера. Храп может возникнуть как проявление синдрома обструктивного апноэ сна. Храп может возникнуть у людей с чрезмерным избытком веса, то есть это синдром Пиквика, когда идет гиповентиляция легких за счет увеличения брюшной полости, увеличения давления в брюшной полости, и механически поднимается диафрагма, что тоже приводит к обновлению храпа. Храп может возникнуть из-за снижения тонуса мышц верхних дыхательных путей, искривления носовой перегородки.